Друзья, то самое чувство, когда настало время заменить ремень генератора. Слушаем внимательно. Вот такой вот звук неприятный. Сейчас поедем поменяем. Заодно такой лайфхак, как избавиться от скрипа руля. У многих, думаю, есть такая проблема. Мяукает руль при повороте. Такая болезнь Toyota Lexus. Сейчас все исправим. Короче, сначала ремень. Взяли китайский ремень, который я вам, конечно, не советую брать, но так как базары все закрыты. Ну, заодно посмотрим, поставим, насколько долго проходит этот ремень китайского производства. Маркировочка у него, вообще у Lexus маркировка на генераторный ремень вот такая вот, 6ПК 1050. Значит, тут все просто. Чтобы скинуть ремень, нужно вот этот болт чуть-чуть оттянуть, не выкручивать, а просто расслабить. И снизу, вот здесь вот тут сверху болтик и сбоку болтик с этой стороны. Вот он здесь. Видно, не знаю. Так, сейчас поймаю. Вот здесь. Вот этот болт тоже расслабить и начинать крутить верхний болт, чтобы генератор сам вниз немножко отпустился и ослабил ремень. Ну а дальше все просто. Меняем ремень и обратно все в обратном порядке натягиваем и закручиваем болты. Итак, ослабляем болт. Не сильно, так, слегка, что-то. На 14 у нас головка. И так. Срываем болтик вот здесь. Там, конечно, не совсем подлезешь к нему, но попробовать можно. Там болт на 12. Так. Есть. Можно попробовать головкой подлезть. Но мы же не ищем легких путей. Ну все, расслабь, и теперь вращаем верхний. Вот этот. Также на 12. До того момента, пока ремень совсем не ослабнет, генератор вниз не отпустится и можно будет снять ремешок. Так, мы ослабили ремень, теперь его снимаем. Аккуратненько. И посмотрим. Как видим, он весь в зазубринах каких-то. Ну, в принципе, он... Я бы не сказал, что он прям сильно плох. Что на нем трещины. Видал ремни и похуже. Но все равно он уже растянулся, соответственно, начал свистеть. Ставим новый.
Одной рукой нифига неудобно, конечно, это делать. Все поставили на место ремень. Получается, сначала на 2 нижних шкива снизу зацепляем и потом сверху на генератор. И начинаем его натягивать. Сначала верхний болт вот этот до нужной натяжки. Проверяем нажатием, чтобы он не провисал. Где-то ход там 4 миллиметра должен быть, чтобы он при нажатии прогибался. И затягиваем все обратно, все болты. Туда хрен чем подлезешь, блин. Соорудил вот такую штуковину с пьяной головкой. И все сразу пошло. А здесь трещотка с удлинителями. Закручиваем и проверяем на натяжку. Так, мы все подтянулись, смотрим натяжечку, то есть нажимаем сверху, и чтобы ремень примерно на 4 миллиметра только можно было отодвинуть. Дальше он прям плотно так в натяжку шел. Иначе, если вы его не дотянете, у вас он будет скрипеть, а если перетянете, то у вас тупо накроются подшипники генератора, потому что нагрузка очень большая будет на него. Все, теперь затягиваем обратно этот болт и вот здесь еще болт, который мы растягивали для регулировки. Все, зашибись. Ничего не скрипит. Все работает как надо. Замена закончена. И теперь, как обещал, лайфхак. Лайфхак заключается в том, что у Lexus, у Toyota, там, может, у других машин, не знаю, есть такая ерунда, когда мяукает руль. Слышно? Вот. И все думают, что это где-то из-под руля отсюда. Ну, действительно, звук, такое ощущение, что он как будто из колонки рулевой откуда-то идет, там резиночка. Но все гораздо проще, чем вы думаете. Переходим вниз. Убираем коврик. Даже коврик можно не убирать. Вот здесь, возле педали тормоза, если видно, куда входит рулевой вал, где крестовина, есть такая резиночка. Вот тут. И вот она и скрипит. Слышите? Делается все просто. Берете и смазываете там. Итак, берем нашу супер универсальную смазку для всего. Так, я вот взял фонарик, чтобы было видно. Видите, куда входит вал, там резиночка стоит. И вот когда рулем вращаешь, сейчас как-нибудь настрою так, чтобы видно было. Вот там и скрипит. А, нифига. Во. Все скрипы оттуда. Для тяжелых условий эксплуатации. То есть подойдет. Термостойкая. Да пофигу, берем прям пальцем и намазываем. Все там то, что есть. Думаю, палец-то не отвалится. Сейчас еще заведем руль туда-сюда, сделаем. Слушайте, все, скрипа нет.
Вот так победили сегодня пару проблем. Поменяли ремень генератора и избавились от скрипа на руле. Точнее, от мяуканья мерзкого. Оно меня жутко бесило. Вот, добрался наконец-то. Кстати, по джеротовским дискам уже прошел где-то миль 450. Ну, там было написано 500 километров. У них прикатка. Я уже прошел чуть больше, как видим. Уже у нас зеркало образовалось. Колодки прикатались. Никаких посторонних скрипов там, как кто-то пишет, либо там хреново тормозит, я не заметил. Тормозит все ништяк. Ничего не скрипит абсолютно. Так что продукция компании Джерот неплохая. Можно брать. Все ништяк. Прикатку прошел. Никаких скрипов. Я доволен. Спасибо. Ну, пишите комментарии, подписывайтесь на видео. Будем снимать еще больше интересного. Если что-то вас интересует, пишите. Обязательно отвечу. Либо сниму видео по этому поводу. Пока.